Здравствуйте, друзья! Мастерская матрасов ГАШ. У нас рубрика «Промышленный шпионаж». Опять к нам обратился человек. То ли 8, то ли 9 месяцев спит. Но уже через 4 месяца почувствовал, что матрас храпи и порхай продавился в усмерть. Взял он его не за 5300, как он стоит в интернете, 200 баксов, двуспалка 2 на 1,60 м, а за 4000 гривен. Я еще удивился, как можно взять ниже себестоимости, и фабрика не заработала, и рынок завалила, и человеку фигню сделала. Но это произошло в этом реальном мире. Значит, матрас двухсторонний, пена серая. Это когда я, если помните, объявил войну белому поролону, что нельзя брать матрасы с белым поролоном. Оказалось не проблемой белый поролон низкоплотный покрасить в серый поролон. Если вот глянуть сюда, он уже не проснулся, не поднялся. Это 9 месяцев использования. Вот эти заломы, там его практически нету. То есть он даже восстановиться не может, не то, что поддержать ваше тело. На мужской и на женской половине то же самое, с обратной стороны то же самое. То есть поролон умер за год, как и прогнозируется, потому что низкоплотный поролон, губка, не служит. Внутри пружинный блок, рядник классический, мягковат, странно. Они то делают то мягкое, то жесткое. Я вообще не могу разобраться в логике. Постоянно меняются рецептуры, никакой стабильности. Были раньше прикольные такие жесткие блоки, сейчас они такие слабые, больше витков. Мы где-то разбирали тут. Вот такие пружины, у них больше стало витков, больше стали расход, но они совсем мягкие, с типа утончением, ну, по отношению к нашей пружине бочечкой. По жесткости они практически одинаковые. Даже вот это мягче, меньше поддержку оказывает. Не знаю, то было жестче, то мягче. Вторая жалоба клиента, кроме того, что спать невозможно и все болит, это при усаживании системы периметра. Вот это классика европериметров. 4 сантиметра, опять же, сверхмягкой упаковочной пены. Когда человек садится, оно схлопывается. Это не периметр, это название такое. Значит, сейчас мы превращаем этот матрас, очень облегченный, слабенький, в фирменный тяжелый матрас Zombie Deluxe с классным 4-сантиметровым слоем над пружинами двойного назначения. Жесткая и мемори мягкая. Вшиваем, срезаем тут по ряду пружин, вшиваем крутую мощную 8-сантиметровую систему жесткого периметра. И это обходится клиенту в 3100 гривен по состоянию на май 2018 года. Ну и он начинает спать по-человечески на фирменном рецепте. Ну, конечно, сам пружинный блок похуже, чехол не натуральный. За те же бабки могли бы взять у нас Zombie Deluxe сразу и без проблем спать всю дорогу. Обращайтесь в крутую мастерскую матрасов ГАШ. Мы вам сделаем очень крутые матрасы с первого раза. Спасибо.